Предлагаю вам мастер-класс по изготовлению милого брелка в виде совы в технике декоративного плетения. Для работы понадобятся хлопковые нити и бусины любого цвета, металлическое кольцо, планшет для бумаг с зажимом, ножницы. Отрезаем 8 метровых отрезков нити. Каждую нить крепим на кольцо простой петлей. Крепим кольцо к планшету. Формируем голову совы двойными узлами. Для этого отделяем 4 крайние левые нити. Из них отделяем 2 крайние нити, оставив 2 центральные. Четвертую нить выкладываем поверх второй и третьей. Первую нить проводим под второй, третьей и четвертой и выводим над четвертой. Затягиваем. Первую нить выкладываем над второй и третьей. Четвертую нить проводим под первой, второй и третьей и вытягиваем над первой. Затягиваем. Также формируем все оставшиеся двойные узлы. Всего понадобится 4 ряда двойных узлов. Первый ряд 4 узла, второй ряд 3, третий 2, в четвертом ряду будет 1 двойной узел. Начнем оформлять глазки совы. Для этого сформируем жгут из простых петельных узлов. Отделим крайнюю левую нить и на ее основе сформируем жгут, последовательно закрепив все нити простыми двойными петлями. Формируем точно такой же жгут. В центре выделим 4 нити, из них сформируем простой двойной узел. Слева отделим 2 крайние нити и пока отложим их. На 2 следующие нанизываем бусину. С правой стороны повторяем те же действия. Формируем жгут простыми двойными петлями от центра к краю. Далее в произвольном порядке жгутами, исходящими от центра, формируем крылья совы. Следующая часть работы – формирование тельца совы. Делать это необходимо простыми двойными узлами. Начнем с одного двойного узла, в каждом ряду прибавляя по одному. Таким образом, в первом ряду у нас будет один двойной узел, во втором – два, в третьем – три, в четвертом – четыре узла. Выделяем 4 центральные нити, формируем из них двойной узел. Формируем лапки совы простым жгутом.
выделяем две центральные нити, заводим их за работу и с помощью них же вяжем двойной простой узел, тем самым скрепляя хвост совы. Укорачиваем нити до необходимой длины. Любуемся результатом. Спасибо, что были с нами. Всего вам доброго. До свидания.